Зарян, давай быстрее штурмуй, блядь! Или я пойду один сейчас я на штурм. <реклама> <реклама> Полиция Донецкой области поступила информация, что в одном из пятиэтажки города Мариуполя, у одного из жителей города Мариуполя э, имеется незаконная сброя. Сотрудники полиции предприняли задержать данного гражданина города Мариуполя, во что была применена граната F1, в результате чего один из сотрудников полиции пострадал, получил сколковое ранение обеих ног. Нами было предпринято оцепление всего квартала, были эвакуированы жители данного микрорайона с целью, чтобы никто не пострадал. В дальнейшем была создана переговорная группа, мы втроем подошли сначала к дверям, где мы разговаривали с данным гражданином. ували на то, чтобы он сдал оружие, отпустил свою жену и сам в дальнейшем дался. Говорите, я уже готов. Все, давайте говорите. Назад и уходите хорошо, Знали о том, что кто-то, возможно, в подъезде хранит оружие? Нет, нет. Мы даже не, не ожидали, что в нашем доме, я в первом подъезде, в 20-й квартире живу, а он во втором подъезде, в 22-й квартире. Так, видели его, что он ходил, но никто, никто бы не подумал об

Ой, так, ой, давай, ой. открывай камеру. Да вы хотя бы воды сюда привезли. Ну у нас тоже Люди нет воды, с... воды, ну девушка, ну не нервничайте. С 9 не 9 часов утра уже можно утра, было Но ну, это же кучу не наша террористов, террористов забрать, вы это понимаете не или нет? Призна. Ну вы понимаете, а, мы хотим договориться. С кем? С молодым человеком, которым там. Не да. нервничайте, Да пожалуйста. уже написали МД, на сайт написал, что он на крыше. Не кричите, Стреляет всех людей обстреливает. Скажите, вы понимаете, что там есть угроза вашей жизни? скажите, мне я не документы, не документы, зачем вам документы? Ну потому что если не это... дом, все будет дом в 64 -го года, он не уже мы слышали, все будет в мы слышали взрывы, не мы не не переживаем мучайте. за этот дом. Не переживайте, от Спасибо. ваших нервов ничего не изменится. Если вы знаете выход, хотите... ну разрешите, где командир, поди а командир. А Несколько часов мы с ним разговаривали он все-таки отпустил жену, жена была освобождена, сам остался в квартире. В дальнейшем нами тремя был сделан переход от подъезда к окну, где он, увидел нас, что мы без спецсредств, без оружия, начал с нами переговоры. Начальник Рос, как и скоро Материн Иванович, зашел внутрь квартиры, где вел непосредственно с ним переговоры. Вот. Мы с Сергеем Павловичем Колесником находились под окном. Многочасовые переговоры дали результат. Результат в чем? В том, что э, этот житель данной, данной, данной квартиры, который проживал, все-таки осмыслил о том, чтобы не пострадали мирные жители, и сдал оружие, отдал гранату, которая у него там находилась, и сам сдался. По дальнейшему был задержан. Он киряк, киряк. Коллеги, вы не пожалуйста. Вы без питания? Я Сейчас идете за Зарян, давай быстрее штурмуй, блядь, или я пойду один сейчас на шторм. Я сейчас пойду один на шторм, Зарян. Я пойду на шторм. Дай мне автомат, блядь, и сто грамм, я пойду на шторм. Вы не Они идут в него. Спецоперації, яку проводили робота поліції, завершилися, завершилися успішно, роззброєна людина, яка була забарикодована на першому поверсі поверхівка в Маріуполі. Здалася зараз. Він перебуває в головному управлінні Національної поліції Донецької області, де будуть проведені відповідні Буду роз'яснення. Я особисто хочу відмітити високопрофесійну роботу за заступників. Керівника Донецького правління національної поліції Матвійчука і Колесника, які професійно провели перемовини і власне з розумінням поставилися до ситуації і змусили цього зловмисника. Не застосовувати зброю, а вдатися і відпрацьовувати вже подальшими свідченнями, скажімо так, свідчення шлік свідчим шляхом і з'ясовувати всіх середньому.